Так, слава Україні! Тут значить фашисти на Росії щось збунтувались, хочуть уже якісь жовті зірки комусь щиплять, там, вижигати там щось, якісь робити списки, розстрільні, я так розумію. Ну, Росія йде своїм фашистським шляхом. І чим далі, тим все глибше і глибше. Тому, друзі, на сьогодні Росія, ну дивіться, далі я зроблю ще одну репліку. То есть ему можно клеймо ставить на лоб пред букву П, предатель, выжигать как в этом, в Индии, в кастах. И чтобы он с ним ходил. Вот и все, если он даже и вернулся. Я вот так скажу, мы с никого этих деятелей не ждем. Мы что, без них не выжили, что ли? Убежал, сиди радостно, елки-палки, живи там, может быть, какой-то для них действительно, для этих людей придумывать список, еще что-то. Но мне кажется, государство таким путем точно не пойдет, потому что это, знаете, такой немножко как будто а, желтую звезду цепляет, скажем так, на одежду. Но при этом а запрос... Но запрос в обществе такой есть, что как-то давайте а этих нет? людей... Вот... Тому, друзья, нас ждут уже непростые, но в то же время интересные часы, где мы вот и свою свободу, ценовать эту свободу. Любити свою країну, бо такої країни як Україна дуже мало в Європі навіть у світі. Так що от, така історія. Всіх обійняв, гарного настрою! Слава Україні!